Самая частая причина храпа – это провисание мягкого неба с полным перекрытием дыхательных путей во время сна. Традиционное лечение – это CPAP-терапия, дыхание под постоянным повышенным давлением на специальном аппарате не дает нужного эффекта, хотя бы потому, что человек становится зависимым от аппарата. Нужна операция, которая состоит в подъеме края мягкого неба с обязательным сохранением функций мягкого неба. Потому что человек после операции продолжает жить, ему нужно глотать пищу, ему нужно разговаривать. И все это очень важно сохранить. Вот как мне это удается сделать на таких операциях, я и расскажу в следующем ролике.